Дамы и господа, добрый день. Сейчас я духовный лидер, основатель религии Боги. Говорю о том, что нужно делать всем нам, чтобы все было окей. Окей, это значит личная жизнь, семья, дети, родители, род свой. В род входит мама, папа, дедушка, бабушка, все остальные. Деревня своя или город свой. Страна своя. И все человечество. И животный мир. И растительный мир. И мертвая материя, камни, твердь, земля. И другие миры, и другие цивилизации. И невидимый тонкий астральный мир или астральный план. И вообще вся реальность. И вообще все, что нам дано воспринимать, действовать как-то, это все должно... Все это мы должны влиять хорошо, мои хорошие. Я сейчас не знаю, на что пишет. На CD-карту или на... Ну ладно. Пока это так. Введение в новую религию.